Расскажи, будь ласка, про свой сварочный аппарат, аппарат. Что он может? <teachers> Что может? Это китайский? Что за фирма? Нет, это француз. Настоящий француз. Он идет с компьютером. Внутри. Получается 4 в одном. Тут меняется рукав. Тут можно варить металл. Нержавейку, алюминий разного типа алюминий и медь можно варить. Я алюминий даже варил даже подрамники этим аппаратом. Клево, он автоматичный? Да, можно в ручные настройки, можно в автоматику перевести. Он сам себя там придумывает, корректирует, как правильно варить и насколько добавлять. Клево, ну а тот, кто не умеет варить, может варить на этом, или нет? Или не такие автоматичный? Ну, тот, кто не умеет, тот и не купит его, потому что он как бы недешевый. и не дешевый, скажем так. Обычно покупают специалисты, которые разбираются в этом. Ну да, так что -то... такие у Ромы есть аппарат. Да, штука классная, 4 в одном, как бы не за все деньги мира, но и, ну и не дешево. Можно вот купить, кому надо, там, алюминий, там, медь варить. Нержавейку я не варил, но есть функция, вот тут если переключать, можешь показать, вот сюда разный сплав материала сейчас вот металл с аргоном просто алюминий там маркировка 12 пятерка пятерка восьмерка а тут даже можно подключить аргон сюда ну это доп. функция как бы я не покупал можно без газа вообще варить тоже пробовал ну такое себе ну клево, короче да. можно рыбы им все